Авторская программа Владимира Литвинова «Земляки». Я отношусь к той категории людей, которые верят в народного депутата. И я люблю песню Виктора Третьякова «Твое слово, депутат». И верю в слово депутата, и верю в слово и дело депутата. Когда мы избирали депутатов и местных советов, и республиканских, и всесоюзных, я очень много брал интервью, рассказывал о депутатах и с великим удовольствием отвечаю на просьбу депутатов дать им микрофон, чтобы они рассказали о делах и своих проблемах. И вот у нас уже, наверное, год примерно идет разговор с Александром Федоровичем Христенко, который, как известно, директор Карагандинского научно-исследовательского совхоза института. Мы договорились о том, что Александр Федорович расскажет о своих депутатских делах. И вот, наконец, встретились. Александр Федорович, сколько вам лет? 56. А сколько из них вы являетесь депутатом? Ну, обычно меня рано не пускали высокий. Районным депутатом я был лет, наверное, 25. А Верховный Совет 2,5 года. Но вы еще областного совета были? Областного совета никогда не был депутатом. Я был членом обкома, потому что я был не совсем угодный для высокого начальства. И поэтому меня туда не пускали. Может, это неприятно вспоминать, но я должен этот случай вспомнить, когда избирали народных депутатов СССР. В самый последний момент, как пошла молва, вы вдруг уступили место в борьбе за депутатский мандат товарищу Локотунину, секретарю обкома партии. Это ваша была инициатива или это было что-то другое? Дело в том, что я против профессионального парламента. Я считаю, профессиональный парламент — это ручной парламент. Я сейчас ниже остановлюсь об этом. Я когда позвонил в Москву и спросил, сколько я должен быть как депутат там находиться, мне сказали полгода. И я заявил, что я не хочу. Ну, а вот сейчас, насколько мне известно, руководители, не те, которые любят руководить, а те, кто любит работать, не очень довольны своим депутатским мандатом в парламенте республики. Потому что и там вы тратите не один месяц. Да, я был инициатором изменения самой структуры парламента. Значит, но тем не менее, невзирая на все, прочее, здесь от Алматы лета час с небольшим, это не Москва, и можно в пятницу приехать, в понедельник улететь, и так далее, значит, и все равно по времени несколько меньше мы тратим, чем если Москва. Конечно, москвичи сильно много тратили. Я тоже не согласен с тем, что, значит, мы сидим, каждый завес, ниже становлюсь, каждый боремся строчку, что лучше бы, конечно, чтобы у нас был там парламент двухпалатный, чтобы одна палата принимала законы, те, которые неконституционные, готовила законы более разумно, а мы, значит, остальные утверждали, готовый материал. А мы теперь сейчас иногда чуть не с листа делаем законы. Но я категорически против, сейчас в Конституции хотят протянуть, я выступал на сессии против, я категорически против профессионального парламента. Профессиональный парламент превращается угодную для президента и для руководства республики машину, потому что даже те ребята, хорошие ребята, которые были вот с нами 2,5 года, мы их оставили освобожденными работниками Верховного Совета, они совершенно меняются. Почему меняются? Они зависимы во много от правительства, хоть материально, по крайней мере. Но дело не только в этом. Притираются, да, получается? Да, они притираются, но они оторваны от народа. То, что было 2 года тому назад, допустим, совершенно другая обстановка. И вот если так посмотреть, все законы, которые, хорошие законы, все равно очень много законов приняли нормальные, хорошие. Те, которые принимались законы, они исходили, кстати, от нас, от депутатов, которые приезжают с этого. Я провожу собрания, прихожу в 7 утра, провожу собрания с ребятами, их организаторами. Я вижу всю жизнь, значит, мне достается как директору, то нету наличности и так далее. Я прилетаю на сессию, я сегодня только разговаривал утром с рабочими, в обеде начинаю выступать. Если не будет связи депутатов с народом, это будет не народный депутат, это будет антинародный парламент. Ну ладно, я могу согласиться с Александром Федоровичем, могу не согласиться, это его твердое убеждение, не будем спорить. Александр Федорович, мы все-таки с вами все время собирались рассказать о том, что же делает народный депутат Христенко. Я верю в то, что к вам люди идут, что вам приходится решать очень много вопросов, и государственных, и чисто таких практических, по жалобам трудящихся или по каким-то вашим
более узким, чем Верховный Совет делам. Расскажите, пожалуйста, о таких делах, которые, вы можете поставить себе в актив. Самое главное, конечно, задача депутата – защитить народ в парламенте. Я стараюсь все вопросы, которые я глубоко, допустим, знаю, это вопросы, касающиеся развития села, может быть, какие социальные вопросы, я там выступаю, я очень много выступал, хотя меня практически по телевизору выступлять мои не показывают, потому что они резкие, и с точки зрения, допустим, телевизионщиков у нас существующих, это, конечно, не годятся для экрана. Но я по всем правилам, сколько могу, за каждую строчку, без всякой боязни, борюсь, чтобы народу какое-то принести облегчение. Когда мы давали согласие на повышение цен, на это все вакханалию, мы сразу приняли закон об индексации доходов населения и вкладов. И я считаю, что это большущее было ограбление. Мы за это, мы по глупости, конечно, один пункт правительство воткнуло, как воткнуло, может быть, не парламентское, вставило, там, что можно и разовую индексацию сделать. Вот эта разовая индексация, вот этот пункт, мы, конечно, это сделали. Но теперь сейчас мы очень крепко поругались с правительством. Я лично был у Терещенко, премьер-министра, был я у президента. В общем, я, например, считаю, что было правильно. Пожалуйста, давайте делать рыночную экономику, но не за счет тех людей, которые отдали свои жизни, и сейчас, превратились в нищих, отдали производство жизни. Я категорически против. Я считаю, что раз мы идти на мировые цены, надо, пожалуйста, идти на мировые цены, но должна быть мировая заработная плата, должна быть мировая пенсия и так далее. Тогда бы это было справедливо. Нельзя так. Естественно, здесь мои противники говорят, что у нас нет мировой производительности. Я, конечно, согласен, но для этого надо оплачивать труд по мировым ценам. Правда? То есть надо одновременно. Я производительность, и вы мне деньги. Конечно. Я только был страшно возмущен. Когда мы давали согласие на повышение цен, мы сказали, 3, максимум 5 раз. Цены повышать надо до 100 раз. Я начал звонить в правительство, премьер где-то в командировке. Этот президент, в Америке, я не помню уже где. Вице-президент один только находился, с ним бургался, этот председатель комиссии в Польше, этот в отпуск и так далее. Как так? Если я что-то в хозяйстве себе делаю, я же потом работаю, чтобы оно производилось. Все разъехали, все как-то спокойно, куда Крымай вывезет. Конечно, нельзя сказать, что только народ обобрали. Правительство обобрало самое страшное, на мой взгляд, самое глупое, что можно было сделать, это обобрать предприятия. Предприятия есть, фонды материального поощрения забрали, потому что они превратились в ничто, это раз. Прибыля наши превратили в ничто. Но у нас были оборотные средства, допустим, у нас 11 миллионов. Раз мы в 10 раз или 20 раз, в 100 раз цены повысили, надо было в 100 раз, в 10 раз, хотя бы 25 раз индексировать это оборотные средства. И что оборотные средства не индексированы, все производство парализовано. В республике все производство парализовано. Я, допустим, мне надо до октября продать хлеб, у меня деньги. У меня было 11 миллионов, они превратились в ничто. Хватило мне январь-февраль. Теперь, март, апрель, май, для того, чтобы дожить до октября, даже до ноября, пока деньги получу, мне надо еще примерно 80 миллионов по этим целям. А банк, решил дать нам, Нацбанк, во-первых, мы разрешили правительству эмиссию, и он решил нам 65% только годовых. Это же издевательство. И мы, сельхозник, я был инициатором, мы страшно подняли шум, написали президенту бумагу, и мы 52 миллиарда рублей добились на выделение кредитов под 10%. Это тоже грабительский процент, принцип, потому что наши всем предприятиям, или только сельскохозяйственным. Для всех предприятий мы уменьшили налог с 35 рублей до 25 для того, чтобы остановить именно оборотные средства. Вот это я лично считаю, я здесь, процентов, может 30-40 сыграл роли, ругался. Я был во всех согласительных комиссиях и по селу, и по производству, я сильно много ругался. Ставил просто, собирал уже подпись о освобождении от работы президента Национального банка, потому что я считаю, что он неправильно себя повел и так далее. В общем, что мог, я, по крайней мере, добивался. Второй вопрос, допустим, сейчас на этой сессии, допустим, это у нас НДС, на все, на мясо, на молоко добились мы снижения до 10%, с 28%. Теперь, допустим, плата за воду. Сначала было 39 копеек, потом 42, потом рубль, потом 2, потом 2,20 уже. Это бандиты, это монополия. Я сказал, если только мы еще дадим вот такую цену на воду, тогда у нас картофель будет стоить 30 рублей килограмм. Действительно мировые цены будут. Сейчас уже видишь тонну 25 рублей килограмм на базаре.
Так это еще, а если повысить эти, ну это, так сказать, спекулятивная цена, сейчас урожай у нас очень хороший, и тот, кто прополол, у нас 3000 горожан сажало, кто прополол, великолепный урожай будет, кто не прополол, значит ничего не получит, это естественно, мы постараемся телевидение сфотографировать, эти бездельников, надо поймать, как оно будет копать картошку, рядом будет картошка мешками, а тот, кто не прополол, конечно. Землю погубил только, да? Землю погубил, только нервы протрепал. Ну дело не в этом, так, значит, но если осенью, конечно, будет нормально, но если взять плату на это все, овощи будут дорогие, фрукты дорогие, и картофель дорогая. Народ с чем-то должен питаться. Мы страшно резко были против повышения цены на хлеб. До 15 сентября цены на хлеб, договорились с президентом, не будет повышаться. А потом уже посмотрим. Дело в том, что освещение телевидением нашего, это самое какое-то вредительское, это совершенно не отражает настоящей борьбы. Совершенно. Вы имеете в виду освещение сессии? Сессия, это безобразие. Например, мы выступаем резко, горячо. Значит, они покажут только то, что мы вопросы задали. Я тоже. Ну что такое вопрос задать? Значит, мы стараемся лояльно задать вопрос, чтобы потом дали тебе слово, чтобы, ну, так сказать, не выпросить, чтобы потом вред как следует. Вообще, Александр Ильич, я с вами совершенно согласен. Вот сколько? Каждый день сессии я практически стараюсь включить телевизор, но наших карагандинских депутатов не видел ни разу. Это потому, что нас вычеркивает. У нас эмоциональное выступление. Ну как эмоционально? Ну как спокойно говорить, когда народ, ну буквально издевается над народом? Ну как можно свободно говорить? Я по крайней мере, не могу. Поэтому мы за каждую строчку закона мы боремся. Это потому что встаем и уходим из зала. Потому что из зала выходим почему? Потому что если большинство можем не добиться, так когда уйдешь, сразу превращается кворум и все на этом кончается. А твой не летчик и не моряк, но, между прочим, не просто так. Его нет дома в столь поздний час. Легко ли думать за всех за нас? Он не гуляет, не водку пьет, он заседает не первый год. Мы на диване, а он на нас косит с экрана суровый глаз. В эфире авторская радиопрограмма Владимира Литвинова «Земляки». Я напоминаю, что программа «Земляки» берет интервью у народного депутата Казахстана Александра Федоровича Христенко. Александр Федорович, обычно, когда мы встречаемся лет 20 с лишним, готов ответить на любой вопрос журналиста, у него богатейшая информация всегда в голове. А вот на сей раз, так сказать, меня заинтересовало, что Александр Федорович, хотя был к нашему разговору давно готов, сам предлагал тему, в этот раз довольно лихорадочно набрасывал на листочках из блокнота тезисы. Александр Федорович, я своими вопросами не сбил вас, в смысле? Нет, я для того, чтобы, как-то хоть то сказать, то, что все-таки хочет сказать как депутат. И мне кажется, вот многие сейчас говорят, это парламент решил, это все. Это, по-моему, телевидение, может быть, добивается этого, вся эта живая, демократическая, не надо назвать, вся эта пресса, она старается сбить, чтобы выбить этот парламент, добиться переизбрания, потому что там бегает этот вокруг Аллах, чтобы все там кричат, как что-нибудь такое. Только что мы решили тут на следующий день уже с плакатами, давление оказывается депутатов. Это кому-то хочется быть депутатом. Ну, пожалуйста, я, допустим, скажу, что я свою кандидатуру больше выступать не буду, если говорят реально. Все те, что сейчас у нас борются из последних сил, ребята, тоже с тобой выступать не будут. Так что потом, но парламент, в общем, как бы то ни было, за редкими исключениями, солидные ребята, и постепенно, мы как-то, набирали опыта. И, конечно, работа парламента — это не российский парламент. Значительно лучше. Единственное, если объективно сказать, что есть у нас националистические такие элементы, их немного, тем не менее, есть. Например, целинники. Приехали целинники, вытеснили казахов с этого. Это самая настоящая подлая, самая настоящая ложь. Это разговоры об этом так идут. Да бывает, там, где там выступаешь. Вот чуть ли там, вы и там, вот я же по телевидению видел, наши там целинники вытеснили казахов в случае земли дали. Это ложь самая настоящая. Значит, кому-то хочется раздуть. Да, если раздуют, националисты раздуют такую бучу, то, конечно, будет кризис парламента, потому что мы не сможем работать, но мы уйдем.
значит, подготовлено. У нас 50 на 50, я считаю, что парламент, ну, нормально, парламент будет решает он, я считаю. Главное, отвратительно работа исполнительной власти. Вот я считаю, пока. Значит, у нас хорошие законы, если разобраться, повнимательно прочитать. Ну, не без этого, что мы же первый раз парламент принимает законы. Мы тоже многое кое-что можем. Вот действительно нас провели по индексации. Вот провели нас, просто буквально провели что-то, правительство готовило. Но там сказано, что правительство может индексировать однажды, допустим, ну как, единовременно. Вот это, на этом они сыграли, вот, значит, ну, с 1 января все будет индексироваться. Все же, кончили мы эту комедию, на так, уже больше не будет этого. Значит, допустим, здесь заработная плата 2000 рублей, допустим, повысил цену в 2 раза, будет 4000 рублей и так далее. Вот это было бы справедливо, значит, и люди могли бы жить, особенно эти пенсионеры. Ну, еще один вопрос задам, прошу прощения. Вот ко мне вчера подошел один, ну, наверное, 75-80-летний аксакал и спрашивает, вот как ты относишься к президенту? Я говорю, я, например, считаю, что наш президент, Нурсултан Абишевич Назарбаев, корабль ведет так, как надо и туда, куда надо. Вот только я не знаю, парламент ли, не мешает ли ему работать? Вот так мы пообсуждали и пришли к одному выводу, что парламент не всегда помогает нашему президенту, вот как в России. А на ваш взгляд? Я бы не сказал. Я считаю, что я буду и бороться, и борюсь всегда. Президент у нас разумный, толковый, кстати, это же наше еще и счастье. Но президент бы ничего не сделал, если бы не было разумного, сдержанного парламента. Ничего бы не сделал. Потому что все равно, бывает, вы думаете, что сильно там не показывают телевизионщиками, так, ну и против президента выступают, значит, когда, значит, надо. Но парламент поддерживает президента, президент поддерживает парламента. И я, что, допустим, без существующего парламента давно бы у нас была революция. Потому что это наша прослойка сдерживает если бы прослойка националистические, крайне левые, крайне правые, если бы не было, они бы и передрались бы, может быть. Вот. Вообще парламент отражает, я считаю, ходят многие. Вот это желающие попасть. Господи, кто хочет прийти ко мне, я его проведу в парламент, пусть он вместо меня идет. У меня, допустим, работы не хватает здесь. Скажите, пожалуйста, эту беседу у нас уже длится больше 20 минут. Вот какие пути для более благоприятной работы народных депутатов вы видите? Какие нерешенные проблемы в этом вопросе? Я предлагал где Сократу, надо расширить президиум до примерно 50-60 человек, больше включить туда алматинских ученых, чтобы они до того, как мы будем принимать закон, чтобы они собирались, так же дебатировали, как дебатируем мы потом. Ведь они практически могут продебатировать, пусть их по телевидению показывают, если не так уж хотят, но и так. Но дело не в этом, значит, нас не надо показывать. Если мы особенно не лезем ни в телевидение, никуда. Значит, мы меньше заседали на сессии, потому что, откровенно говоря, когда 30-й день идет и 98-й вопрос, уже голова перестает соображать. Вот у меня, допустим, по крайней мере, у меня нет. Я первые законы, те, что мне нужны, я их ночью изучаю, я готовлю себе тезис, либо. А в конце же просто буквально уже, до того тупеешь уже. Там действительно ужас, как тяжело. Я почему улыбаюсь, Александр? Я знаю, что когда идет уборка, или посевная, или сенокос, у вас же рабочий день 24 часа, но если не 24, то 20 наверняка, и голова работает четко. А там вы устаете, да? Ну, я, во-первых, я всю жизнь, почему директором с 22 лет до сих пор не выгнали, потому что я не так работаю. Я все равно в 5 утра просыпаюсь всю жизнь. Час думаю, в 6 начинаю, одеваться и так далее, но я сначала час думаю, а тогда же иду на работу. И без этого не будет. А в парламенте нам, сколько на данный вопрос, ну, представьте, 92 вопроса. Разделить на 30 дней, значит, получается по 3 вопроса, но некоторые вопросы Конституции занимают 3 дня. Выступило 108 депутатов. 108 депутатов выступило по Конституции, из 290 присутствующих. Так что, значит, там, я еще что хочу особенно подчеркнуть, что телевидение, к сожалению, не только телевидение, у нас есть Советы Казахстана газета, ведь никто наши выступления не напечатает, чтобы было. Ведь в России хоть все есть газеты, которые хоть может, люди же видели, ведь мне кажется, где-то хотят оторочить парламент, сделать такой, ну, как сказать, может быть, этот насильственный разгон. Я, допустим, в принципе, не рожаю разгона сам по себе, но не такой, не насильственный, конечно. Это чувствуется так, что такие силы действуют, и поэтому такие репортажи и отсутствие настоящей правдивой информации.
Это, я считаю, безобразие. Вот мы приедем на следующую, это мы дали запрос капитана, подписали делегатов примерно 80, для того, чтобы нам все это дело обдумали. Пусть посмотрят все телевизор, что мы давали дают в экран, и пусть посмотрят нашу стенограмму. У нас единственное наше выпускное это в стенограмме сессии, которая выпускается 500 экземпляров до 80 депутатов. Что это, то есть народные депутаты, а народ не знает, что вы там все-таки делаете. Совершенно, народ абсолютно не имеет представления, как мы до сих пор вызываемся. Вот и что мне возмущает в этом душе. Спасибо, Александр Ильич. По-моему, вы очень интересно и подробно рассказали о ваших депутатских заботах и бедах. Перестроились всех раньше перестройками враги, и пока руками машут на трибунах чудаки, избежавшие опалы, теневые генералы умножают капиталы, перестройки вопреки. Умножают капиталы, перестройки вопреки. Закончился очередной выпуск авторской программы «Земляки». Подготовил и вел его Владимир Литвинов. До встречи, земляки, в этот же час в следующий вторник.